Что, Смотри, сколько. гражданскую возишь? Да. А что у вас за гражданский автомобиль? Это стажер у нас, на должности инспектора. На должность. Да? Время что, 19:54 сейчас написано. Минуты 4 прошло. Городского, я понял. Городской. У вас сами. Да? Давай, пишет. Добрый? Нормально. А? А я отсюда не видно. Нормально. Видите, свет фар катается. Вы, надеюсь, нет? Я только проносил Вот мы вас обогнали. Еду. Ближний. Ближний будет. Это я вас в зеркало снимаю. Сейчас. Смотрите. Я поворачиваю камеру. Кто нас обгоняете? Видно? Да. Все отлично. Там вы поворотник включили, когда спускались, а здесь, когда поворачивались. На поворотник писать не будет, потому что не заявление. Ну что, в ДТП попали, что ли? Бампер висит он. Бампер оторвал. А, вы напишите, вот Архип Валерий Николаевич. Или вы просто как это? Нет, ну я вам сказал, написал на кого, а вы сейчас пишите от Архипа Валерия Николаевича. Точка 99А. Число месяц год рождения? 9 февраля 65 год, тогда адрес не будет давать. Знает меня хорошо. 65-й год, да? Так. Пишите сегодня. А включенная, Леш? Сегодня. Ну, число у нас 25-е. 19-го года. В 19, ну время сейчас 19:55, 5 минут уберем, что ли? Получается, так где-то? Ну давайте Знаю, 10. во сколько было. Ну 10 минут уберем. Ну я могу по камере посмотреть начало съемки. Ну как скажете? Ну давайте пишем 19. Так, 10 минут тогда убираем, 45. 19:45, правильно? Да. Ну 10 минут убираем, сколько мы здесь? Пока подъехали, пока что. 19:45. Двигаясь по... Как у нас этот тракт называется? Вот эта новая дорога. Проспект Универсиады. Как вот здесь обозначается вот эта местность у вас? ГАИ у МВД, что ли? Где? Вот здесь, вот это. Пассаж? Нет, вот эта местность. Это парковка. Ну давайте. В сторону улицы Даурской. Обратили внимание на автомобиль. С госномером А278016 РУС. Который двигался без включенных ближних свет фар. Светофар. Тем самым нарушал ПДД РФ. Кстати, вы знаете какая? Дальше. Статью вы знаете? Прошу принять. Меры к водителю данного автомобиля
Руководителю? К водителю данного автомобиля? В виде заключения под стражу на срок. Согласно ПДД РФ. С новой строчки. Также прошу провести дополнительное Вести. дополнительное изучение ПДД РФ. С данным водителем. А стали-то зачем? Вот как-то не по-правильному. Полоски. Не дали допарковаться до конца. Кто, мы? Под Да, машину вы же бросились? обратились. Под машину бросились? Нет, вы же обратились. Так, просит память, знаешь, ПДД РФ. Ага. Ответ прошу прислать в установленном законном сроке. На адрес места проживания. Вот так вот бывает, да? Мотай на ус. Число подписи. Так, сегодня 25 же. Подпись мне стоять или сами поставите? Так, ну если вы заявитель. Не, я просто думал, может, вы это как рапорт пишете. Держи, Алексей, 2 секунды сейчас. Ну что, за мной камерой можем обращаться. Ну что там идем? В развалочку идем. Хорошо. Ладно, до свидания, не нарушайте больше. Всего доброго. Олимпий идет, смотри. Это же этот идет. Кто это? Я не знаю. А, не с ним не сидел? А? С ним же были не сюда. Здрасте. Товарищ лейтенант, главный убор поправьте, пожалуйста. Главный убор поправьте. Пойдет от ускорения. Демпель, что ли, гуляете? Ой, блядь, вообще. Отлично. Попал, блин. Все, ребята. Вы попали. Здравствуйте, лейтенант Здрасте. Патрулин. Здрасте. Проверим документы ваши, пожалуйста. Давайте Водительское полностью удостоверение, представьтесь, свидетельство пожалуйста. регистрации. Полностью, пожалуйста, представьтесь. Лейтенант полиции Губадюлин. Полностью представьтесь, пожалуйста. Я инспектор дорожно-патрульной службы. Какого Второго батальона? взвода, второй роты, второго Второй батальона. год. Понятно, удостоверение ваше покажите, пожалуйста. Ребят, что на дороге делаете без жилетов? Работает второго. Ага. Служите, наверное. Здравствуйте. Здравствуйте, почему без жилетов? А? Не выдали, что ли, вам? Что? Не выдали? Лейтенант полиции Губадюлин Ильшат Алтович. Это где у вас? До 1 марта 28. Понятно. В связи с чем у вас проверка документов происходит? На основании федерального закона Какого? полиция Где написано? 106 пункт. Ну, 106 пункт. Что там написано? И проверяй документы. Федеральный закон о полиции 106 пункт. Да, проверяй документы. Что? Проверяй документы. Федеральный закон о полиции 106 пункт. Что вы что-то путаете с вами? Проверь документы.
106 пункте Федерального закона о полиции. 84.13. Нет, Федеральный закон Да. о полиции, 106 пункт. Я что-то не пойму. Попутали. А тут, получается, вы водитель, да? Оба. Смотри, валят. Куда ты поехал? А куда ты поехал? А куда ты поехал? Пункт Федеральный закон о полиции, 106 пункт. Он мне говорит, я говорю, на основании чего вы производите проверку документов? На основании федерального закона. Я говорю, где написано в федеральном законе о проверке документов? В 106 пункте, он мне говорит. Он говорит, 106 пункт, блядь. Губайдулин, ты, короче, на профпригод должен проверку пройти. Странно, прям пролетел, включил мигалки. Включил мигалки и прямо прошел. Перекресток проехал. Выключил. Да. Всем постам, всем. Дай выйти. Смотри, рвут опять. Они же здесь дорог не знают, мы-то знаем. Я по крайней мере знаю. Нет, Они сейчас, походу, на кладбище укатят. Ни хрена не притопили, смотри, что, А что нам на выезд ехать? Если они по-любому отсюда больше не выйдут. Да. Нет, они могут там, но они ушли направо. Да, они выйдут. Разворачивайся, Леша.